Ну, белого, да, и там один Там еще мало И за сколько они хотят это продать на металл? Uh, честно сказать, это надо у них спрашивать, что. А ты бюро. Від нас просто відфутболили. Нас ніхто не хоче почути. Сама тяхнула, я заводу, в нас була дуже хороша. У нас йшов цукор на експорт. Не, він дуже на експорт самі йшов, найкращий. Порошенка там цукристості, нема що тут було. Він компактний, маленький, але він дуже був вигідний. У заводі робили 5 і 6 сіл. Сіло, оці, що окружаючі села, працювали тут. Ми вас дуже просимо, допоможіть нам. Вони нас не чують, може вас почують. Ну, вони мають допоможіть нам. У селі мешкає 800 чоловік. Так? Так. З них працелаштовані 30. Не буде заводу, тут тобто... тут. Майже половина Шти... тут працювала. Yeah. No, всі, тут всі працювали. Всі працювали. Yeah. Зараз, зараз працелаштовані 30 чоловік з 800. І якщо так розвивати цю тему, школа закриється, ну, не... тут не буде людей. Лікаря. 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 Десь район тримав наш завод. Наш завод тримав район. Так. І скільки дітей залишилося зараз? детей в А на сколько разраховано? Ну, школа может быть, на 300 может. А когда было 300? Было. На колишні воз... села, села был. же были, тут были А, Б, В и Г классы были. Ваше село уничтожается. Просто есть решение, что вашего села не было. Чтобы людей здесь не было. Чтобы будущего здесь не было. В Украине за время независимости 2,5 миллиона минимум людей уехала из сел. Один раз такое уже вытворили с Украины. При Сталине. Когда искусственно, у, путем голода, убийств, террора, уничтожили украинское село. Туда, где до, туда дошла там власть. Но извините, а что сейчас происходит? Даже не то же самое происходит, просто более современными методами, но в принципе тем же самым путем? Даже вас искусство не заставляют бросить все выехать отсюда. Отнимают средства существования. Я сейчас был на этом заводе, который стоит совершенно искусственно. Он стоит искусственно, потому что уже 10 лет тому назад крупные сахаропроизводители, и вы прекрасно знаете, кто самый большой производитель, сказали, в Украине будут только большие заводы и только мои заводы. А все остальные, они их не будет. А что значит, когда нет завода? Нет завода, нет работы. Нет завода, нет дохода. Нет завода, нет села. Нет села, нет страны. Мы видели, что урожай сгнил на полях. Почему? Потому что не рассчитались производителями. Когда негде переработать. Как негде переработать? А что это? Что нет завода? Где переработать? А почему не на этом заводе? Потому что этого завода не должно быть. Потому что все должно быть в одном месте, все доходы должны идти туда, и все должны они прибирают в свой руках. Бюджет вашего села 35 тысяч гривен. Так они на одну бутылку вина наши правительственные чиновники в день тратят. 35 тысяч гривен. А в декларациях написано, я не придумал. Я хочу позвать президента Порошенко. Вы президент, вы ответственны за этих людей. Вы ответственны за это. Вы венечанин, вы ответственны за венечан, первое. Второе, вы президент, и вы ответственны за всех граждан Украины. И третье, вы как главный сахаропроизводитель страны. Вы ответственны за эту отрасль. Как венечанин, вы не обращаете внимания на области вокруг региона. Как президент, вы забыли об обязанности, обязательства к этому народу. А как сахаропроизводитель, вы убиваете отрасль, потому что вы хотите больше заработать. Так не пойдет. Так не пойдет, потому что эти люди должны тоже, их голос быть представлен в Киеве. Я не отстану от этого завода, пока от него эти не отстанут и пока он не заработает. Будем уважать, еще. я прописался в вашем селе и я буду разным с вами работать. Потому что цель не только ваша сила витуваты. Це рятувати сільське населення України, взагалі виробників всіх калузі, не тільки цю галузь, Беру відповідальність. Підемо до цього заводу і цей автоген, як міну цих людей, від цього вибросимо. Хто разом зі мною йде? Підемо. Підемо. Ничего, Ничего не а, Все да. Вот все, все было туда оборудование. Ничего не мали. Смотрите, все вырезали. Меша прошли дальше. посмотрите, что они Грабеж Это реально место преступления просто. Это происходит на глазах власти, сведомо местных властей, сведомо главного сахарника Украины Порошенко, сведомо правительства Украины, которое 4 миллиарда выделили на спасение вот таких заводов, отдало своим друзьям олигархам. И ни копейки не поступила сюда. Понимаете? Давай, тут ни при чем. такую работу все, сейчас давайте. Сейчас, сейчас давай, давай. Все и мои контакты все и и и, на, и Леонидов, все. Давай, давай, отсюда. Да, да. Щоб зрозуміти, хто це, кому це належить, хто, хто видав наказ, себе що, І щоб не було, щоб ми не знали, хто це такий. Завтра зранку буде у нас тут охорона, все. Ну, сьогодні вони нічого більше не зроблять. А після я привезу до вас юристів, я буду розмовляти із урядом. це им субсид які вони вони надали всім цим олигархам частину нададуть цьому заводу чтобы он запрачивал.